Месте. То есть, допустим, не может наклоняться, не может поднимать тяжести там, переносить как-то. Еще какие-то ограничения. Это большая проблема трудоустройства этих людей. Есть э, вот тоже МСЭ, когда третью группу лишают вообще, э, лишают группы, человек остается социально незащищенным, а он ну еще не может реабилитироваться вот полностью э, как бы войти вот в этот в трудовой режим найти себе место вот в раб в работе с тем чтобы вот его прежним заболеванием может быть оно как-то в каком-то сейчас допустим ремиссии все то есть одно вытекает из другого и вот э, это это самый, как бы, такой, действительно, момент, это защита прав вот этих людей. И, и когда люди обращаются, чем раньше они обратились со своими проблемами, тем больше у них шансов э, быстро решить положительно свои, э, свои вопросы и свои проблемы. Потому что э, люди у нас очень, э, очень боятся всего на свете. Боятся, боятся обратиться, боятся вслух сказать, звонит, э, скажем, мама, вот ребенку не выдали там лекарства, ребенок инвалид. Но вы же мою фамилию называйте. Потому что я вот тут, а почему ты боишься? Если вы боитесь, проблема нерешаемая. Проблема должна решаться тогда, когда люди перестанут бояться и говорить, что вот так и так. И очень часто я хочу сказать, высшее руководство, оно ну, даже не знает о тех проблемах. Проблема, которые устраивают там нижнее и среднее звено. Я с этим столкнулась вот на протяжении вот э, прошлой каденции, вот сейчас вот, в, в Громадской Раде, в Общественном совете. Это наша беда такая традиционно. Вот, традиционно, так. И э, поэтому вот все, вот, большинство проблем, они разрешаемые вот тут на низшем уровне, на среднем уровне. То есть не надо идти и громить всех, все плохие, все это самое. Надо решать эти проблемы. Для того, чтобы решать эти проблемы, нужно людям более активно. И я хочу сказать, более активно ну, включаться, более активно защищать свои права. И, к сожалению, активных общественных организаций мало. Вот все хотят работать в общественном сети, так работайте мало. Мало вот приходит, действительно активные. А вот вы правильно заметили, что в основном приходит дай. Вот дай то, дай то, так а где взять? Нет, ну что значит дай? Работай, активность проявляй. Ты для чего-то создала организацию общественную? Для чего-то у тебя есть какие были какие-то мысли? То есть вот. вот Короче, а вот. какие громадские организации можно назвать такими активными у нас? Ну, много организаций таких, которые это и, это и организации по защите прав инвалидов, это детские правозащитные организации такие, которые защищают, там, скажем, дет деток аутистов, благотворительные фонды по сбору средств на лечение деток, онкобольных деток. Вот это организации ОСМД, которые тоже вот активные организации, они защищают свои права. Вот в этих вот жилищных вот образованиях, которые есть, женские организации есть тоже активные организации, которые. Молодые, а молодые, так... богато у вас. Ну, социальные вопросы молодежь до этого еще не доросла. Вот есть организации, организации есть вот ветеранские. У нас есть ветеранские организации. Их всегда волновал вопрос пенсионного обеспечения. Мы рассмотрели вот в ходе заседания комитета мы рассмотрели вопросы пенсионного обеспечения и самый главный, самый больной вопрос это как же наполнить нам пенсионный фонд который вечно пустой который вечно не доедает он будет не доедать потому что рабочих мест становится меньше соответственно зарплата становится меньше удержание начислений в пенсионный фонд меньше мы эм, рассмотрели мы предложили сделали предложение мы послали в кабинет министров это было еще и в прошлом году и в этом году добавили как мы видим вы знаете и кабинет министров учитывает я вам хочу сказать и из того что вот есть по наполнению судя по тому как вводятся отчисления в пенсионный фонд это по нашим предложениям. Это радует. Спасибо. Сергей, у вас, до вас, питания. Ви сказали, що ви багато працюєте з молодими підприємствами підприємцями. Хочу вас запитати: а в чому вони бачать свій розвиток як бізнесу? І чи багато тут нових підходів? Тому що ми звикли, що Дніпропетровщина, що це? Це що? Аграрії, машино... металургія і хімія. Ну так такі основні галузі. А чи бачать... Я нещодавно познайомився на диво своєї зайтішниками, які вже роками виявляються працюють з Європою і Америкою в сфері облачних технологій. І нещодавно їх за шалені гроші перекупили індійці. Можемо ми і такі технології впроваджувати От де себе бачать підприємці, так скажемо, нового покоління. Смотрите, те, що касається IT-підприємців, і в цьому направленні, це. отрасль показала прирост 40% в Украине. Такого прироста не показывала вообще за всю историю Украины, наверное, даже Европы, ни одна из отраслей. Поэтому, естественно, это за этим будущее. но и нельзя забывать о таких, как говорите, китах, на которых мы стоим, металлургия, там, и так далее. С чем обычно приходят бизнесмены? но ну, это две проблемы. Зачем? В общем, мы нужны, угу. да, вот э, в этом комитете. Две проблемы. Это есть идея, как ее реализовать, или есть проблема, как ее решить. В принципе, вот уже за долгие годы работы с бизнесом я их разделил вот на два вида бизнесменов. Есть идея, как мы ее реализуем, и есть проблема, как мы ее решим. По сути, э, на сейчас наработано много алгоритмов решения. То есть люди, э, которые приходят, это большой бизнес там. Мы будем говорить из последнего корпорация, самый большой э, инвестор Бельгии сюда в 46 миллионов, да, имея там штат юристов, имея этот самый, они пришли, обратились с вопросом, куда уже подключали там массу всяких э, этих самых э, и посла и так далее, и министров, и этого вопрос был не решаем. Но на самом деле это вопрос методики, подходов. То есть мы им помогли этот вопрос решить, и все, на сегодня фирма работает, никаких проблем не имеет. Хвилиночку, Сергею. Підключали посла, підключали міністрів, вони не вирішили, а ви підключились и вырашили. Я вам поясню, да, чому. Ну, так, шановні, це ж багато питань, от, от же ж вам рассказывают, Лариса про те, що ми, ми непосредственно там, де люди, ми їх слышим, ми розуміємо. У нас є ті рішення, які, казалось бы, очевидны. Но из-за той постійної проблеми, на яку ми уже ссылались, да, там не совсем слышно. от для этого от этим проводником ми і являемся. На самом деле. придя, допустим, к людям, которые в этом разбираются, методика и алгоритмы решения, не на самом деле простые, они есть, они уже наработаны, и, в принципе, приглашаю бизнесменов, если есть проблемы, если есть проекты, любые проекты решаемы, любые вопросы решаемы. Ну, по крайней мере, в Днепропетровской области знаю подход губернатора, я еще член общественного совета при Министерстве. Мін доходів так далі, то тобто є ми любые люби здесь на місці. І я думаю, що люди, ті, хто роботи у в нас в комітеті, ті, хто з нами коли-то сталкувався, всі доволі. Що ж, шановні, ми заговорили про вирішення конкретних питань. Власне, з цим же питанням ми вийшли і на вулиці нашого міста. Ми запитали перехожих, як вони думають, чим громадські організації можуть допомогти у розвитку суспільства. Давайте послухаємо, що вони сказали. Общественные организации очень сомневаюсь в том, что они могут влиять вообще на что-то. Общественные организации должны действовать, что-то предпринимать, решать надо. А если просто сидеть, то ничего не получится. Организации ну, должны как-то сплотиться, прийти к общему мнению, вот и донести до высших чиновников нашей страны, потому что если каждая организация будет по отдельности себя представлять, свои интересы разные, то мы к единому целому никогда не придем. Если люди объединятся, то тогда, я думаю, что получится у нас все в этом, ну, мы сможем улучшить наш город, и он станет лучше, чем сейчас. Он будет чище. Может, велосипедные дорожки появятся. Потому что ну, все у нас как бы... Вот у меня, например, друзья все катаются на велосипедах и очень хотят велосипедные все дорожки, чтобы ну, было интереснее. Но общественность как бы должна выражать свое мнение. Допустим, по поводу вот, изменения транспорта. Как бы многие люди этим недовольны. А если общественные организации возьмутся и будут э, воздействовать на нашу власть? то это даст свой результат. Общественность должна э, давать какую-то информацию э, людям, чтобы люди знали, да, чтобы люди могли понимать, э, что происходит в обществе и таким образом строить какие-то свои решения, да, принимать решения, вот, строить свои мнения и так далее. Если они будут активны, общественная организация, не будет никому поддакивать, так сказать, подмаргивать, вот, то к ним должны прослушаться. Пусть. Громада силы. Необходимо быть активнее, э, собирать вокруг себя людей и Імети таких активних перспективних лідерів, які будуть нас двигати к лучшему. Якщо громадські організації возьмуться, то рішення державних питань буде вирішатися швидше. Шановні, я, чесно кажучи, здивований. Я цього сюжету не бачив, і я для себе так передбачав, що ну як мінімум, половина народу скаже, що ну та що, ну, громадські організації, та навіщо та що вони можуть. а тут... Крім одного, здається, всі оцінили позитивно. Я, знову ж таки, Олексію, вас як голову хочу запитати громадської ради, А наскільки ви бачите зміну? От три роки ви вже працюєте? Зміну у ставленні суспільства до громадських організацій? Чи є динаміка? Ну і динаміка позитивна, і чи бувало таке, що ви втикалися в якусь проблему, ну і не бачили відповіді ось цього інтерактиву з боку громадськості? А потім бачите, що пройшов якийсь час, і люди починають перейматися цим і вже йдуть на зустріч? С вашего позволения я немножко поправлю. Я работаю год в общественном совете, с вот 28 января, но в объединении национально-культурных обществ с 2009 года, то есть уже будет 5 лет. Поэтому это было наш, наше желание объединиться в организацию единства для решения наших общих вопросов. Но вот из интервью людей я выделил несколько вопросов. Первое – это активность, второе – объединение и третье – решение вопросов. Вот. Мне бы хотелось сказать, что, допустим, даже если организация активна, что такое активность, она должна пере, перерасти в любом случае в конструктивный проект. Поэтому мы, как общественная организация, я дополнил рисую, мы хотим обучить, мы хотим разъяснить, и мы выступаем на сегодняшний, на сегодняшний день с предложениями через систему семинаров и тренингов научить общественность формулировать проекты и свою активность запускать через проект и использовать общественные советы действительно как инструмент для диалога власти общества. Далее, опять же, объединение. Вот объединение, здесь неоднократно звучало, это как раз и мы, и есть это наша обязанность объединить общественные организации. То, что я сказал в начале нашего разговора, что все, кто действительно хочет работать и действительно хочет менять в своих, так сказать, профильных моментах некоторые интересующие вопросы, они должны к нам приходить. У нас, я же говорю, все открыто. Двери полностью распахнут для того, чтобы мы могли объединяться и вместе решать интересующие нас вопросы. И последнее: некий пример по поводу: что же мы решили. Вот я, наверное, вас удивлюсь: если скажу на уровне национальности национальности комитета по национальности, а мы ничего не решили, потому что вопросов не было. А, а почему не было вопросов? Потому что мы создали так все, чтобы их не возникало. Вот представьте, Иван Иванович Куличенко нам помог для национальности выделить помещение. И мы получили, и благодаря этому мы создали дом национальности, мы создали горячую линию. Мы посадили постоянно действующего, так сказать, нашего сотрудника, кто может принимать звонки и действительно помогать в, разных в разных вопросах. То есть мы создали систему работы. Обще, объединение общественных организаций. И я подчеркну, что едность ⁇ это не просто одна какая-то, это объединение всех национально-культурных обществ и Поэтому для начала нужно иметь проект и план его реализации. Сергію, чудово, ви сказали. Мені здається, що вам з бізнесменами працювати трішки тяжче, ніж Олексію і Ларисі Ігорівни з їхніми громадянами, тому що от національні меншини, питання соцзахисту, люди об'єднані спільною метою. А бізнес вони ж, по-перше, бізнесмени є конкурентами. Тим більше, що у нас там час від часу спалахують такі бізнес-війни місцевого порядку, то між банками, то між. Якимись мережами, ну таке. От це по-перше. А по-друге, бізнесмени ще, ще часто, чого там гріха таїти, вирішують свої питання кулуарно. Зайшов у потрібний кабінет з кимось, домовився, зустрівся. І не всі виносять свої проблеми. Отак, на широкий загал, да і це, мабуть, для бізнесу і нормально, не лише для нашого а взагалі для бізнесу. От чи можна говорити, що наші бізнесмени, тим не менш об'єднані якоюсь ідеєю? І що це за ідея? І наскільки, і наскільки я взагалі правий в своїх словах кажучи, що мені здається, що вам з бізнесменами працювати тяжче, ніж з іншими категоріями громадських об'єднань? Для я не працював в соціальній сфері. По тут, може Лариса Ігорівна більше скаже, наскільки їй тяжело працювати. Ну, бизнесменов, да, я не могу сказать, они тяжелые люди, они специфические люди. Mm. То есть это уже состоявшиеся богатые люди, которые привыкли решать свои вопросы внутри себя, внутри своей команды, которые привыкли эти вопросы не выносить, потому что это может быть э, для конкурентов сигнал о том, что есть проблемы. Ну, то есть есть, и мы работаем закрыто никогда, не выносим эти проблемы всегда, работаем непосредственно с фирмой. И мы никогда не входим в то поле решения, про которое вы говорите колоарно в кабинете. Mm -hmm. Это без нас. То есть они там как-то существуют, если эти вопросы есть. Мы туда не касаемся. Мы как раз работаем в той части, когда у человека есть проблема, мы ее открываем, показываем эту проблему. На, на основании этой проблемы смотрим по область в этой галузе, будем так говорить, есть ли проблемы у других систематизируем и пытаемся решить каким-то законодательным образом каким-то инициативами губернатора инициатива других руководящих органов и так далее то есть наша задача не тихо решить где-то под ковром какой-то вопрос а наша задача наоборот понять как работает система где бизнесу тяжело создать алгоритм и решить его. Вот в этом разница. А то, что бизнесмены, ну обычные люди, я не вижу здесь ничего. С такими же проблемами, когда они открываются, становится беседа абсолютно понятной, прозрачной. Конечно, в момент знакомства там есть такой, все очень важные, официальные, не ж, но не без этого. Мы же понимаем. Лариса Ігорівна, от ви е, згадали про права пацієнтів? Ви більше говорили про е, в контексті інвалідів, але тим не менш, ну так буває, що всі ми час від часу буваємо пацієнті, пацієнтами. От які порушення ну, такого загального рівня, що могли б бути цікаві ну, в загальній нашій глядацькій аудиторії, ви можете відзначити з точки зору захисту прав пацієнтів, і як з цим головне боротись? Що можна запропонувати взамін? Основные их, к сожалению, немало, к сожалению. У нас есть такое, да, такое выражение, что пациентом может стать каждый, к сожалению. Ну, так наша жизнь, мы живые все существа. Так была всегда созда создана вот система э здравоохранения. У нас была направлена на болезнь, а не на пациента, и она была финансово затратная. Тратились огромные средства, деньги на то, чтобы вот содержать эти койки, содержать там места, все это. Сейчас, вот, если бы была разработана система, она еще только в самом зачат, зачаточном состоянии, система здравоохранения, направленная на пациента, тогда можно было бы действительно и сэкономить финансы, и больше, лучше, качественнее помочь пациенту в решении его, его проблем. Я хочу сказать, что раньше у нас пациент полагался полностью на врача. То есть вот врач решил, он пьет эти препараты. А у врача что? У врача есть протокол по лечению этой болезни. И он, не отходя от протокола, может быть, без учета особенностей этого пациента, скажем так, назначает так, как по по шаблону, да? по шаблону, так как положено. Основные, основные, конечно, нарушения это в том, что пациент абсолютно не информирован. Вот он не информирован о своих, возможных, о своих правах, о возможных последствиях того или иного метода вмешательства в его организм. Пациент не понимает, что он, если ему поставили сложный диагноз, трудный диагноз, тяжелый диагноз, он обязательно должен проконсультироваться еще у двух-трех врачей, обязательно подтвердить этот диагноз, перепроверить свои э, анализы. Э, пациент имеет право пригласить другого врача, что у нас воспринимается просто в штыки. Э, то есть на любом этапе лечения он имеет право при, привлечь консультанта, другого врача, чтобы он посмотрел, сделал как бы экспертное заключение. Э, более того, я хочу сказать, у нас врачи еще не знают, что существует Европейская хартия прав пациента. Она давно существует в Европе. Лиссабонская декларация о правах пациента. Поскольку мы движемся в Европу, действительно, мы европейская страна, пора уже приводить и наши вот законодательства по правам пациента как-то вот в какое-то соответствие. Более того, я хочу сказать, у нас вообще отсутствует закон о правах пациента в стране, и мы лоббируем принятие этого закона. Сейчас в Верховной Раде находится там, по-моему, 2-3 законопроекта по правам пациентов, они не рассматривались. Я знаю, с этими законопроектами, они, конечно, никакие, они не решают, то есть никаких вопросов, потому что есть права пациентов, их нужно защищать, должна быть ответственность за нарушение прав пациентов, а сегодня ее нет. Вы где-нибудь видели в Украине, там, скажем, осужденного врача за то, что он применил неправильную методику или еще что-то? Нет. То есть должна быть какая-то ответственность. Очень сложно добиться чего-то, провести соответствующие экспертизы и указать да вот здесь вот вы были неправы то есть э, лоббирование интересов пациентов как бы должно быть на законодательном уровне вот мы стараемся мы пишем мы выступаем об это, э, с этой э, с этим предложением и нас поддерживают то есть нас слышат в киеве да но Система здравоохранения очень самая инертная система. Вот начата реформа здравоохранения, об этом тоже это отдельная тема. Очень много было жалоб, все. Сейчас мы людям разъясняем, мы мы рассказываем, мы разъясняем нашим чиновникам, где есть узкие места по этой реформе. И все же таки, где нужно что-то изменить, откорректировать? Мы говорим, да, реформа нужна но ее надо откорректировать, так как это выгодно и удобно пациенту. Дякую, Сергей. Я вижу, Вы сейчас э, да, хотели додать. Я обещал на, в конце передачи э, дать телефон, куда, во-первых, по фонду ГИС, поездки в Германию, бизнесменам могут обратиться. И по вступлению в наш комитет, мы в начале передачи поднимали этот вопрос, открыты ли двери. Открыты, открыты для всех. 742-86-45. Это телефон города Днепропетровска 056 код. В любое время набирайте, там вас проконсультируют по любому вопросу. Шановні, я повторю телефон 742 86 45. Ну, а від себе додам, що мені, наприклад, найзручніше, коли є якесь питання до громадської ради, набрав у Гуглі Громрада. І перше ж посилання ви клацаєте і заходите саме туди, куди потрібно. Усіх майже, ну, в усякому разі, у бізнесменів є інтернет, тому заходьте, я думаю, координати не, координатами не помилитесь. Вже виходимо ми на якусь таку фінішну пряму. Давайте я вам нагадаю, як. Тема нашої звучалої передачі розвиток громадянського суспільства та участь громадськості в реалізації державної та регіональної політики. От я хоч хотів би попросити вас сказати якісь підсумовуючі слова щодо і результатів нашої розмови, і взагалі, виходячи з, з досвіду вашої діяльності, от наскільки наше суспільство є громадянським? насколько воно готове брать участь участь вот, у таких проектах, які ви озвучили і яким проектом власне і є ваш комитет. Вот. Ну і взагалі, які у нас в цьому плані перспективи, Мне не здається, ви хочете почати рисов. Пожалуйста, Я хочу сказать, что наше гражданское общество только-только просыпается потому что активность пока еще не высока, Более того, люди вообще не понимают, многие не понимают роли общественных организаций. Вот несмотря на то, что вот интервью, как бы с именно роли общественных организаций, и что такое общественная организация вообще, взагали. Хотя процесс идет, и сравнить даже то, что было три года назад, и то, что есть сейчас, это Колоссальный прогресс, то есть колоссальный прогресс. Я хочу вот дополнить Алексея Николаевича в плане, том, что нужно действительно через проекты реализовывать развитие, развитие гражданского общества и самосознание людей, что они все-таки гражданское общество, что они должны быть активными и не надо никого ничего бояться, то есть надо просто есть проблемы их надо решать через гражданское общество через демократию через общественные организации и то что сейчас на высшем уровне указы президента постановление кабинета министров посылы президента все только через обратную связь с общественностью это очень важно это помогает в работе я думаю что успех у нас будет. Алексей че я вам еще додатый, как голове? Вы знаете, мне хотелось бы обратиться к общественности и сказать, что нам нужно научиться перестать обвинять в наших бедах кого-то, только сами разобравшись в наших проблемах и научившись их самостоятельно брать на себя самую главную ответственность, научиться их решать, а для этого необходимо получать знания, умение объединяться и вести конструктивный диалог. И когда-нибудь, мы надеемся, что это будет... Скоро пословица два украинца, три гетьмана. Это будет э, не про нас. Що, шановні, я щиро вдячний вам за розмову. Я бажаю вам подальших успіхів. Не все, я так думаю, ми сказали, але давайте залишимо це до наступного разу, тому що я так думаю, будуть у нас ще зустрічі, тому що є про що говорити. Дякую вам Спасибо. за розмову. Спасибо. Дякую. Спасибо. Що, шановні, це були проекти та реалії. Ми говорили про розвиток громадянського суспільства і про те, як ми можемо впливати ну, взагалі на щось, не лише на дії влади. Ну, я абсолютно згоден з той, з тою думкою, яка прозвучала, починати треба з себе. Ну, як мінімум. Не виконати недопалок повз урни, а донести туди, куди потрібно. Ну, а далі все складеться само собою. На все добре, побачимось. Спасибо.